На Випасоне, кстати, похудеть можно. Я каждый раз худел, Почему? Вы же там питание, во-первых, очень сатвичное, То есть там никакого, господи, ни мяса, ни рыбы, ни яиц даже нету. Все, только растительная пища. И там, когда я был первый раз, mm -hmm. то ты питаешься там, по-моему, первый прием пищи в 6 утра, второй в 12 дня и в 18.00 можно скушать два яблочка и выпить чай. Но это только в первый раз, когда ты новый студент. А когда ты старый студент, то у тебя точно так же прием пищи в 6 утра, в 12 часов дня и все. То есть в 12 часов дня у тебя последний прием пищи. И так 10 дней подряд, ну и пища, конечно же, очень легкая. То есть только там каши, овощи, фрукты, чайок и все. Но только интересно, вот в Украине я был на Випасане, у нас было под запретом даже кофе и черный чай. Mm -hmm. То в Швеции почему-то э -э чай и кофе были не под запретом. Я не знаю, почему у них такие правила. Но они мне говорили, что типа если студенты не будут пить кофе, они все будут засыпать на медитации. Ну, я Но -то, я тоже... Потому что там в 4.30, по-моему, подъем был.